16 октября, мы на река Кан. Вот, идет плотная шуга. Сегодня опять мы сделали выезд такой семейный. Я еду с дочерью и со своим сватом Юрой. Вот, мы едем просто отдохнуть, переночевать в избушке, попробовать поймать рыбки на жареху. Вот. У нас сегодня нас повезет аэролодка Raptor X Air, то есть это лодка с поддувом. Это очередные испытания. Мы будем снимать все показания и смотреть, как она ведет себя в шугу. Так что пожелайте нам удачи. Огромное спасибо. Вот мы проехали, наверное, километров 15. Вот. На улице еще 10-12 градусов мороза. Вот винт у нас совершенно сухой. Вот. Здесь немножко есть лед, это когда мы разгружались. Вот. Так что вот эта защита от обледенения, она реально работает. То есть винт совершенно сухой. Вот. Никакие брызги сюда у нас не попадают. Вот. Это очень замечательно и хорошо. Вот. Ну и с боков еще у нас лодка практически не обледеневает. Вот. Ну вот тут немножечко нарастает. Это мелочи жизни. Так, в принципе, все отлично. Ну идет прям плотная шуга. Вот, мы идем где-то 5000 оборотов. Вот, со скоростью 51-53 км в час. Это вверх по течению. Вот, так что все показатели нас устраивают. Настроение у нас хорошее. Погода просто сказка. Красотища неимоверная. Это просто волшебные места. А? Утки летят с такой же скоростью. Остатки, которые не улетели. Ну что, будем двигаться дальше. Вперед, вверх, по Кану. Смотри, какой кабанчик. О, да. Происходит погрузка в обратный путь домой. Всем доброе утро, 16 октября. Вот, это река Кан. По-прежнему идет плотная шуга. Вот там рыбаки местные стоят, рыбачат ребята.
как-то пробивают через лед, через шугу, пытаются поймать рыбу. Мы сейчас вернулись из нашей поездки. Просто выходная поездка с одной ночевкой. Вот, прокатились, прошли через порог. Воды вообще очень мало. Вот. То есть, ну, реально ни на какой лодке туда больше не проберешься, только на аллигаторе. Мы прошли сейчас без остановки практически, наверное, километров 45 от избушки. Вот. На улице сейчас минус, наверное, 8. Вот. И, как видим, винт у нас чистенький, ни льдинки нету. И на килях практически нет льда. Вот немножко только там, в районе нижней части. Вот, так что защита от обледенения, она реально работает. Ну и, конечно, поддув лодки, вот, он очень сказывается и на скоростные характеристики, когда идешь груженый. Мы ходили втроем, ну и себе ни в чем не отказывали. Там все столики, шезлонги, там разные прибамбасы для ночлега. Вот. Отдохнули очень хорошо. Всем огромный привет.